Замена масла Volkswagen Polo 5-е поколение. Откручиваем пробку заливной горловины. С помощью Torx 25 откручиваем защиту двигателя. С помощью ключа на 19 откручиваю сливной болт. Сливаю масло, это занимает обычно минут 5. Далее снимаю клапан турбонаддува. Далее с помощью головочки на 32 откручиваем фланец масляного фильтра. Далее движением вверх вытягиваем фланец. С помощью отвертки поддеваем фильтрующий элемент, чтобы вытянуть в картридж. Далее нам нужно заменить сальники на картриджи, которые идут в комплекте с фильтром. Далее устанавливаю фильтрующий элемент до щелчка во фланец. И фланец засовываю на его посадочное место. И с помощью головочки на 32 надежно закручиваю его. Устанавливаю назад электромагнитный клапан. Далее закручиваю болт обратно и надежно зажимаю ключом. После этого заливаю 3,6 литра масла в двигатель. Закрываю пробку и завожу автомобиль, чтобы масло заполнило фильтр. Через минуту глушу и замеряю уровень на щупе. И при потребности доливаем масло.